Всем доброго дня. Надеюсь, меня хорошо слышно и видно. Если не так, пожалуйста, сообщите. И на сегодняшний день у нас довольно много вопросов накопилось для стримов, для обсуждений и так далее. И, скорее всего, в этом стриме я не буду вам демонстрировать, ну, как это часто у нас бывает, демонстрировать видео, которые мне присылают. Видео у меня накопилось достаточно много, очень интересных видео. Мы обязательно с вами их посмотрим и обсудим в будущих стримах. Сегодня, наверное, просто пообсуждаем, поговорим на какие-то накопившиеся темы. Если по ходу обсуждения будут какие-то вопросы, даже не относящиеся к теме обсуждения, все равно задавайте, как обычно, мы к ним обязательно вернемся, если ничего не забудем. Да? И, собственно, этот стрим был не объявлен, и, как всегда, в такой ситуации, в необъявленных стримах, нас бывает не очень много, но большинство, наверное, потом посмотрит записи. Окей. Значит, смотрите, вопрос касался, я его даже не буду целиком зачитывать, вопрос длинный достаточно. Вопрос касался того, что, вот как заявлено в теме этого стрима, вопрос касался того, какова должна быть стратегия, тактика бойца в зависимости от его физических данных. И в данном случае мы говорим не о физической подготовке какой-то там, а говорим просто о конституции тела, например, да, о длине конечностей, о росте, весе там, и так далее. Да. Ну, такие достаточно простые, в общем-то, параметры, которые часто не ассоциируются, например, со спортсменами, потому что спортсмены это люди, которых готовят в том числе атлетически. Да. У нас все спортсмены занимаются так, чтобы прожить коротко и ярко, да? Вот. И атлетика этому способствует. Бойцы не всегда занимаются какой-то специальной атлетикой. И то, что мы там видим в фильмах Джеки Чана, например, или Джета Ли, там, или еще каких-то таких фильмах про любовь и кунг-фу, значит, в общем-то, к боевой практике отношения имеет очень мало. И если когда-то нам необходимо по каким-то причинам обращаться к атлетике, по каким-то причинам не связанным с боевыми искусствами, то мы это не называем, естественно, боевой практикой. Да? То есть, когда мы там, например, пробежки какие-то выполняем, понятно, что мы в это время боевыми искусствами не занимаемся, и не надо причислять это ни ко времени тренировки, ни к какой-то боевой практике и так далее. Это все атлетизм такой вот. Кто-то катается на велосипеде, ходит в походы, кто-то в шахматы играет. Вот, но к боевым искусствам это отношение непосредственно не имеет. И совсем другая ситуация, когда мы занимаемся боевыми практиками, и какая-то часть атлетики, ну, в той или иной мере, например, нам нужна. Да? И в этом смысле, да, действительно, наше тело немножечко атлетизируется. Да? Ну, в качестве примера простейшего могу привести там худшуань, кулак тигра, который требует, особенно на первых порах, требует определенной атлетической подготовки. И это боевое направление, оно не одно, конечно, на самом деле там десятка три, наверное, разных боевых направлений, которые так или иначе соотносятся с кулаком тигра. Так вот, это боевое направление, так скажем, или эти боевые направления, как правило, ассоциируется в том числе с использованием мышц, с активным использованием мышц, такой атлетической достаточно работы. Да? Поэтому бойцы не слишком хорошо подготовленные, да, естественно, дотягивают вот эту вот физуху какую-то там и так далее, и штангой какой-то работают, еще каким-то. Ну, в общем, разные существуют методы, в том числе укрепление пальцев там существует, ну, приседания, стояние долго очень, в каких-то достаточно таких тяжелых для физически неподготовленного человека шагах каких-то, стояния там и так далее, да, мы это все хорошо знаем. Окей. Но в то же время есть боевые направления, которые не требуют специального такого вот атлетизма какого-то, и, как правило, опять только на первых порах он может понадобиться, когда приходит в клуб какой-то, ну, дрябленький достаточно гражданин, и
нужно какие-то хотя бы, ну какая-то хотя бы подготовка нужна, причем она разная может быть. Это может быть человек совершенно не гибкий. Чаще всего вот люди, которые приходят в клубы, уже особенно во взрослом возрасте, я не имею в виду детей, а взрослые люди, когда приходят в какие-то боевые клубы, понятно, что они, во-первых, не гнутся никуда, и там какие-то растяжки существуют, да, там разные такие, ну там не на гимнастическую гибкость, конечно, различные упражнения. Но все-таки и вопрос растяжки решается, причем растяжки, на секундочку, абстрагируйтесь немножечко от растяжки ног, это не, так сказать, не единственные методы растяжки, там, связанные с растяжкой ног. И растягивают плечевые суставы, и локтевые суставы растягивают, и суставы пальцев растягивают и так далее, потому что, ну, это тоже необходимые такие вещи. Без такой эластичности человек не способен выполнять какие-то там специальные действия, которые ему необходимы будут в боевой практике. Мастер Востока пишет: добрый день, вам тоже доброго дня, рад вас видеть. Вот. И, ну и в том числе, конечно, бывает, что приходят достаточно дряблые люди, не только такие задеревеневшие и не могущие там выполнить простых действий, потому что сухожилия совершенно забиты, закрыты там и так далее. Но и бывает так, что и я не говорю даже о сухожилиях, о каких-то крепких, даже бывает, что и с точки зрения там мышц, например, ну вот гражданин, например, всю жизнь работал в офисе, тяжелее ручки ничего не поднимал, тут приходит в боевой клуб, и оказывается, что ну как-то не очень готов даже к простейшим каким-то вещам, которые там надо выполнять, да. Такое вот тоже бывает, и в этом смысле какой-то атлетизм, да, он необходим, бывает на первых порах, и обычно, ну вот я очень плохо, вы знаете, отношусь к любого рода вот этого вот, как это называется, специальной физической подготовки, или там УФП какому-то, да, и у меня не вызывают доверия клубы, в которых там 3/4 тренировки все скачут зайчиками, а потом, значит, 15 минут там, например, занимаются, да, какими-то якобы боевыми практиками. То есть, по сути, люди ходят там на УФП, а не на боевые практики. Вот. Но в то же время в хороших клубах, хороший лидер клуба, хороший учитель обязательно, конечно, с индивидуальным подходом, такой, значит, учитель обязательно определяет вот вам конкретно, вам лично, что нужно делать. Да, вы это выполняете на тренировке, специально отведенное время, когда одни там занимаются одним, другие другим, третьи третьим, да. И вот, естественно, в этом смысле постепенно всех бойцов дотягивают до такого состояния, когда все эти бойцы, в этот клуб посещающие, да, в состоянии выполнять ту программу по освоению того или иного боевого направления, да, которое, собственно, декларируется этим клубом. Естественно, вполне подход такой. И плохой подход — это когда, конечно, все делают одно и то же, какую-то физуху вот опять выполняют. Там, одному это нужно, другому не нужно совсем. Он тратит время на самом деле. Да? Это тоже понятно. Конечно, лучше было бы в боевых клубах заниматься именно боевыми практиками, а не всякими там атлетическими, спортивными и прочими. Ну окей. И возвращаемся к теме сейчас, к тому, что действительно индивидуальные особенности, мы поговорим, кстати говоря, сегодня об индивидуальных особенностях и тела, и психики. Это тоже важные моменты. Второй момент, связанный с психикой, он вообще чрезвычайно важным становится, может быть, не с самого начала, когда вы начинаете только свой путь в боевых искусствах, но со временем он становится наиболее важным. А физическая какая-то ваша подготовка, ваша физическая кондиция и вообще, в принципе, какая-то телесная конституция, да, да, действительно, они влияют на первых порах, на ваши первые шаги вот в боевых искусствах, это понятно, но на самом деле ваше тело, конечно, остается с вами на протяжении всей вашей жизни, несмотря на то, что оно меняется, трансформируется. Кто-то когда-то был там не толстым гражданином, он потом может стать толстым, да. Бывает, что и наоборот, там толстячок у нас худеет, там, например, и так далее, да. Ну, то есть вот такие вот вещи, какие трансформации происходят, но рост, ну, не так сильно меняется уже во взрослом возрасте, согласитесь, да. Так же, как и другие параметры, такие как там длина конечности, например, там, ну, вот такого рода вещи. Вот. Только ваши мышечные волокна могут меняться, если вы их меняете, да. Сухожилия ваши могут быть более, более такими гибкими,
и выдерживающими большую нагрузку, крепкими в то же время, да, и так далее. Кости укрепляются там, и так, но в целом ваше тело, вот как вы его получили, как говорится, при рождении, при своем, да, так оно, в общем-то, и остается. Это довольно интересный момент. И что касается вот опять тела, сейчас немножечко, чуть-чуть в другую сторону вильнет нить наших рассуждений с вами. В частности, ну, если вы интересовались тем, как устроен мозг человека, а соответственно и его способности каждого человека зависят в том числе от состояния мозга, от состояния нервной системы человека, это неоспоримый факт, это понятно. Вот. И, наверное, многие из вас знают, что мозг человека примерно одинаково у всех развивается, но все знают, да, что он делится на определенные доли. Современная наука уже справилась с тем, для чего служат те или иные доли, или более или менее справилась с такой задачей выяснить, для чего, что там и так. Но каждая доля имеет еще поддоли. И вот это наиболее важный момент, наиболее определяющий способности человека. Не творческие какие-то способности, я имею в виду, а его возможности с точки зрения использования собственной нервной системы. Так же, как длина, например, конечностей ваших, ваш рост, ваш вес, также точно влияет на ваши возможности какие-то, да, и от того, какое тело вы получаете, зависит очень многое из того, как и что вы будете делать. Да. То же самое вот с этими поддолями мозга. Если там, я не знаю, там какой-нибудь продавец или кассир, например, в магазине какой-то, который так уныло сидит, там скучные дни свои проводит и так далее, да, вам кажется человеком совершенно бесперспективным, то если бы на сегодняшний момент наука реально определяла, какие поддоли у какого человека как развиты, и именно в этой связи этот человек получал бы образование, получал бы дальнейшую там путевку в жизнь там, и так далее, то наверняка, вот я просто уверен, вот этот вот скучный человек там на кассе где-нибудь в магазине вам не казался бы уже таким скучным, он занимался бы своим делом, тем, для чего, собственно, он существует в этом мире. Да? Но, к сожалению, все мы, получая такое тело, получаем в то же время какой-то лотерейный билет, совершенно непонятный, не совсем применимый, лотерейный билет такой в жизнь, и большинство из нас находится не на своем месте, конечно, да. Вот, это такой небольшой заход по поводу того, что у нас происходит в боевых искусствах в связи как раз с теми параметрами, которые мы получили от рождения, которые у нас развиваются там, или которые мы утрачиваем, например, да, как уже было сказано в начале этого стрима, мы можем утратить там какую-то гибкость, можем утратить какие-то мышечные волокна, ну, я имею в виду группы мышц, да, которые постепенно у нас там зарастают жиром, если мы их не используем, ну и так далее, да, и уж сухожилия, конечно, тоже разбить очень легко, значит, сделать их слабее очень легко, укрепить несколько сложнее. Вот. То есть вот такие трансформации тела тоже, конечно, возможны в негативном таком ключе, и чаще всего так оно и происходит. У нас ребенок рождается с довольно, ну, как правило, с довольно неплохими перспективами с точки зрения развития тела, но со временем, с каждым годом, по мере роста и неиспользования того или иного функционала организма, у нас ребенок постепенно утрачивает такие возможности и становится таким очень средненьким, так сказать, гражданином, который, как и все прочие, как и все окружающие его, способен далеко не на многое. Да? Вот. И когда мы приходим в какой-то боевой клуб, мы стараемся приобрести в том числе, ну и автоматически, собственно, приобретаем какие-то опции, которые недоступны окружающим гражданам, нам доступны просто в силу того, что мы таким образом формируем, в том числе и свое тело, и свою психику, да, двигательные программы какие-то получаем новые там, и так далее, и так далее. Ну и в том числе, например, вот простейший даже пример такой трансформации тела, это когда вы укрепляете свои рабочие поверхности. Если обычному гражданину там на каких-то фалангах очень сложно, да, даже вот человек попадает там в дверь, постучит, даже у него начинает фаланга там болеть, например, какая-то, да, то у бойца как бы с этим проблем нет, мы можем стоять там на этих вещах, мы довольно мощно можем колотить в разные твердые и мягкие поверхности этими вещами и так далее, да. То есть, в принципе, мы постепенно, конечно, трансформируем свое тело, и в этой связи как раз меняется и наше представление о собственном теле.
меняется и наша психика, потому что, ребят, во-первых, существует такой феномен положительного подкрепления, позитивного подкрепления, да, ну и негативного, естественно, подкрепления. Когда вам что-то удается, ваша жизнь несколько цветастее становится, да, и более серой становится, когда что-то не удается, да. То есть вот этот вот момент, связанный с любой клубностью, когда вы ходите там, не знаю, знаете, как сейчас вот в интернете существуют такие даже как бы сообщества, на самом деле это группа поддержки просто для людей. Вот когда им совсем плохо, они вот объединяются и обсуждают, насколько прекрасен их круг. Вот. Даже вот в этом смысле позитивное подкрепление, конечно, делает свое дело, и это уже прекрасно. Ну и когда какая-то клубность появляется, когда вы посещаете какой-то боевой клуб, такая же примерная история. Там, если первое время может быть какая-то эйфория, потом она, возможно, сменяется неким разочарованием в себе, все-таки, скорее всего, да. И здесь вот кто-то уходит из клуба, потому что не очень любит разочаровываться в себе, кто-то не так тщеславен, не так честолюбив и может поставить крест на разочаровании в себе для того, чтобы двигаться дальше, да, такие люди остаются в клубах, да, и продолжают свое движение и, естественно, достигают тех целей, которые перед собой ставили. Вот в данном случае как раз опять, когда мы встаем перед таким вот выбором, и это имеет отношение тоже к нашим психологическим особенностям, способны ли мы забыть о себе ради какой-то цели, или мы так любим себя, что нам цель уже не важна, главное, чтобы мы были как бы, мы сами себя любили, да. Вот такая история. Так что в бойцах, наверное, остаются в основном люди, которые себя не очень любят, больше любят цель, да, основную какую-то. Хотя, опять мы говорим сейчас не обо всех клубах, очень много есть, конечно, ложовых боевых клубов. Кстати, сейчас немножечко отвлекаясь от основной темы нашей беседы, знаете, стал натыкаться в YouTube, например, на новые, совершенно зеленые какие-то каналы, которые внушают уважение, где люди просто занимаются делом. Возникает ощущение, может быть превратное, может быть это какое-то совпадение, но возникает ощущение такое, что происходит давно ожидаемое. То, о чем я говорил там года, наверное, 2 или 3, может быть, назад, что сейчас уходит время людей, которые просто вот так вот говорильни какой-то, да, там на YouTube, например, занимаются, это не очень интересно. Сейчас все стремятся все-таки больше к информации, рано или поздно YouTube должен поменяться, может быть, не YouTube, может быть, другие какие-то ресурсы подобные, должны поменяться и трансформироваться под подачу информации. И вот сейчас появляются действительно очень маленькие каналы, которые развиваются не очень быстро, нано-каналы такие совсем, да. Ну, вот как тот, на котором вы, например, присутствуете, да, есть люди с совсем неразвитыми каналами, там подписчиков совсем мало, вот, ну и так далее. Что показывает, что публика в основной своей массе пока еще интересуется, в общем-то, попсой, да. А вот такие специальные каналы, где конкретно люди демонстрируют или там говорят там о боевых каких-то практиках, которые занимаются делом, а не говорильни какой-то, да, вот таких каналов все-таки как бы публика избегает в основном, но они появляются. И это просто замечательно, в общем, это внушает какую-то надежду. Мне кажется, вот как раз постепенно уходит вот это унылое серое поколение людей, которые себя как следует не реализовали в боевых искусствах. Знаете, вот в музыке, в кинематографе, кстати, тоже обращали внимание, да, вот все идет волнами такими. Значит, появляются какие-то гениальные достаточно актеры, например, да, потом вот эти вот актеры уходят и остаются какие-то серые достаточно. А потом их сменяют откуда-то, просто как весной цветы, да, откуда-то вырастают действительно опять какая-то гениальная плеяда людей, которые потом опять сменяются какой-то серой массой, которые вот стараются всегда вытеснить что-то яркое и существенное. Вот. И учитывая то, что на постсоветском пространстве, значит, когда-то были прям фанаты такие боевых искусств, потом они постепенно затухали, стали уходить, потом начали их хаять просто, этих таких пионеров боевых искусств у нас. Ну, они хорошие, плохие, как они занимались, чем занимались, неважно. Они сыграли достаточно существенную роль в становлении боевых искусств на постсоветском пространстве. И в этом смысле, так сказать, их заслугу трудно переоценить даже, да. Вот. Но тем не менее их начинают хаять, на этом хайпе поднимаются совершенно серые, такие не очень
так сказать, в боевых искусствах сведущие и практикующие люди. Вот. Но вот сейчас вроде бы возникает такой момент, когда вот этих категоричных и серых людей постепенно, мне кажется, все-таки сейчас вот будут все-таки вытеснять реально люди практикующие. Это здорово. Вот мы дождались, мне кажется, дожили до неплохого достаточно момента такого, да, в нашей жизни боевой. Очень надеюсь, что рано или поздно вот эта вот вся говорильня будет уходить немножечко в сторону. Нет, ну без теории, без говорильни тоже нельзя, как бы без обсуждений тоже нельзя, это все понятно. Но есть люди, которые не практикуют, практически только хаят других, да, не имеют никаких ни заслуг, ни регалий, ни возможностей, но тем не менее, как они считают, здорово разбираются в боевых практиках. Бог с ними. Вот я надеюсь, что постепенно они будут вытеснены. Окей. Так вот, возвращаясь сейчас к теме, ну давайте стартуем мы уже после такой долгой подводки. Мы стартуем, давайте, с самого простого, что обычно обсуждается, это рост и вес. Как эти параметры влияют на стратегию и тактику, на поведение в бою. Мы сейчас не будем говорить на путь боевых искусств, как это влияет, да, как я уже сказал, в общем, тело наше способно трансформироваться, если мы им занимаемся как-то специально, да, особенно когда мы занимаемся боевыми практиками. Боевая практика сама, в общем, трансформирует наше тело под то, что оптимальнее и эффективнее с точки зрения боевой практики, которой мы занимаемся, да. Вот, это вполне логично. А что касается тех параметров, с которыми вы уже двигаетесь по пути боевых искусств, да, действительно, здесь ничего не поделать, мы не можем ни удлинить себе руки, ни укоротить, мы не можем увеличить свой рост или его искусственно уменьшить и так далее, да, то есть таких у нас не существует инструментов. Мы можем, может быть, похудеть, но, согласитесь, далеко не все бойцы, там, например, худые, далеко не все толстые, далеко не все атлетичные и так далее. И отдельные боевые направления, отдельные боевые искусства формируют, конечно, определенный тип бойцов. Вот, например, винчуниста, как правило, видно хорошо. Сказать, если поставить там десяток бойцов разных направлений, да, вместе, рядом, то винчунисты у нас, как правило, все-таки такие субтильные достаточно граждане, да. Ну, боевое искусство формирует определенное тело, да. Те, кто следует там кулаку тигра, там, например, худшами, как правило, это ребята такие атлетичные еще, да, не всегда высокие. Вот. Те, кто там, ну я не знаю, те, кто чодзяо, например, занимается, как правило, тоже, кстати, ребята субтильные достаточно, да, и так далее. Ну, то есть здесь вот понятно, да, что-то нам диктует само боевое искусство. Это то, с чего мы начинали в этом стриме. Но вот мы сейчас будем говорить о тех параметрах, которые не меняются опять, которые конституционно вот, связаны с нашим телом, соответственно, с нашей жизнью там, и формируют в том числе нашу психику, значит, в той мере, в которой тело может формировать нашу психику. Вот в данном случае вот, давайте будем сейчас говорить, например, о весе. Это самая простая тема, мне кажется, да? Большой вес и там средний вес и маленький вес. Вот мы буквально 3 таких параметра возьмем и немножечко о них поговорим. Значит, всем понятно, что большой вес – это большая инертность. Правда, не всегда. Вот в частности, я как-то рассказывал вам о бойце, который, значит, посещал мой второй клуб боевой, спарринговый клуб. Человек весил достаточно много, он, по-моему, больше 100 весил, потому что всю дорогу он там когда-то занимался водным поло и был таким крепким, мощным достаточно гражданином, да еще выше меня такой, ну то есть, ну там, нормальный такой противник, да, на первый взгляд. Вот. Потом он занимался железом еще, а потом только боевыми искусствами начал заниматься. И, в общем, это достаточно большая такая была машина. Да? Вот. Правда, эта машина в силу именно таких телесных особенностей долго не могла спарринговаться. И вот, несмотря на то, что водное поло, в принципе, развивает в том числе и выносливость, все-таки мы обращаем внимание, что эта выносливость такая, ну, футбольного все-таки тоже какого-то плана, да, как футболисты не бегают постоянно с большой скоростью там за мячом и обратно, да, они так трусцой такой бегают, и когда у них только мяч или там они около мяча, они двигаются достаточно бодро, все остальное время они так в эконом-режиме, да, в стендбае. То же самое у тех, кто занимается водным поло, да, и, в общем-то, как бы это должно развивать какую-то
какую-то выносливость. Но это выносливость другого рода, конечно. То есть спарринговую выносливость развивают на самом деле нейгун и, собственно, спарринги. Да? Это понятно. Это другого рода выносливость, потому что на пределе, на больших скоростях, на большой мощи долго человек атлетического плана не может работать, потому что, ну, мы знаем хорошо, что мышцы выгорают очень быстро. Время действия вот этих вот мышечных групп, оно, ну, это вопрос просто нескольких минут, да, 1, 2, там, 3 минут, да, вот почему, кстати, спортивные состязания, как правило, ведутся по ограничениям по времени, да, вот, именно потому что спортсмены просто не могут выдержать. Там, где нет ограничений по времени спортивных каких-то состязаний, да, там у нас спортсмены тоже в стендбай режиме стараются работать до момента какого-то вот уже серьезного такого противостояния, да? Вот. А в нашей боевой практике мы не можем себе позволить ни того, ни другого. Мы должны уметь долго и в то же время мощно и быстро работать. Да? Это выносливость совершенно другого рода, и она формируется, как я уже сказал, только нейгун и, собственно, спарринговой практикой. Да? И когда мы говорим о большом весе, мы чаще всего говорим, конечно, ну, чаще всего все-таки о слабой подвижности какой-то. Несмотря на то, что у нас, да, действительно, люди, обладающие большим весом, неважно, это атлетический человек или просто вот там толстенький, там, скажем, такой крупный гражданин, все равно его тело выдерживает достаточно большие нагрузки постоянно, потому, хотя бы ноги, например, да. Вот, и ноги, в общем, подготовлены носить это тело, и когда необходимо там в течение короткого времени проявить какую-то мобильность, они вполне способны, эти люди, проявлять такую мобильность. И в этом смысле они не хуже, не лучше, чем люди, имеющие там средний вес или маленький вес. Да? Другое дело, что легковесики у нас еще и способны просто без всякого развития специальной выносливости, они, как правило, еще способны достаточно долго и мобильно двигаться. Да? Просто в силу такой вот конституции. Да? То есть вот опять мы приходим к тому, что люди с малым весом способны долго и динамично работать. В отличие от людей с большим весом, которые способны динамично работать в течение очень короткого времени. Да? Вот. И когда мы говорим, мы сравниваем оба эти показатели там со средним весом, ну, средний человек у нас и проявляет средние, как правило, какие-то показатели. Он способен более-менее проявлять какую-то выносливость, динамично более-менее двигаться там и так далее, если только не развивает еще дополнительные какие-то качества. Да? Какие дополнительные качества можно развивать, мы с вами уже говорили, если нужно будет, вернемся несколько позже. Вот. В этом смысле вот мы немножечко рассмотрели вопрос веса и вопрос конечности, например. Ну, смотрите, когда мы говорим вообще о массе, мы тут же обращаемся к физике. Масса у нас напрямую прямо пропорциональна инертности. Следовательно, для того, чтобы конечность тяжелую запустить быстро, придать ей какую-то скорость, нужно потратить время и достаточно большие силы. В то время как конечность меньшего веса, да, там руку, ногу, я не знаю, там корпус свой, там что угодно, да, какую-то часть тела, вот, значит, конечность меньшего веса, конечно, запустить гораздо быстрее при прочих равных. Требования к затратам сил при таком запуске, конечно, гораздо меньше там, и так далее. То есть в этом смысле люди с маленькой массой или мышечной массой, например, небольшой какой-то, да, именно поэтому способны работать быстро. А людям с большой мышечной массой, так сказать, это легко в течение короткого времени какого-то, пока мышцы не выгорели, пока они не забились там молочной кислотой какой-нибудь. Вот. А после этого уже все, да, вот это вот выгорание происходит, уже сложно работать таким людям. Да. Чем чаще всего в спарринг как раз и пользуются. То есть вот чаще всего бойцы уже с таким, ну, более-менее каким-то средним опытом сразу видят, что если там человек перед ними крупный, если он тяжелый, да, дают ему выгореть в течение там буквально там минутки, например, да, а после этого добивают. Да? Вот такая история. И это вот как раз к вопросу о стратегии и тактике, потому что вот наш сегодняшний стрим касается того, вот, каким образом индивидуальные какие-то данные, телесные данные в данном случае влияют на нашу стратегию и тактику. Вот таким вот образом и влияют. Да?
Если вы обладатель большой массы, неважно мышечной массы или жировой там массы, да, то, скорее всего, опытные бойцы будут с вами работать вот так вот, как я сказал только что. Вот. Ну и опять, те, кто делает ставку на 1-2 удара, такие люди, которые с боевыми практиками не очень способны, в смысле не очень знакомые, а знакомые больше там, я не знаю, с чем, ну, наверное, с полуспортивными, околоспортивными какими-то практиками. Вот. Те, кто полагается на 1-2 удара и считают, что большая мышечная масса в принципе решает все абсолютно, потому что все решается в 2-3 секунды. Это, ребят, далеко не так. 2-3 секунды решается все, когда вы сталкиваетесь с ложком, когда вы с неподготовленным человеком сталкиваетесь, да еще прикованным к батарее, тут, в общем, вообще спешить не надо, да? Вот. А когда мы говорим о каком-то серьезном достаточно столкновении, да, когда там не один противник, например, когда они еще подготовлены, может быть, они вооружены там, и так далее, то, наверное, тут несколько другие параметры становятся более важными, чем вот представление таких граждан об 1-2 ударах. И, конечно, да, вопрос вот мышц, вопрос мышечной массы и вообще тяжелого тела, тяжелых конечностей, например, это вопрос достаточно такой сложный. И если это реально мешает, а чаще всего это мешает, еще раз, если вы занимаетесь боевыми искусствами, боевыми практиками, да, и вы спаррингуетесь не там 30 секунд, а спаррингуетесь с людьми, которые способны с вами спарринговаться там час, например, целый, да, вот, то вы заметите, что при большой вашей массе вы не в состоянии, так сказать, не успеваете уже за этими людьми, да. Вот, и в этом смысле, ну, чаще всего хочется сказать, ребят, ну, сбрасывайте этот вес, сбрасывайте эту мышечную массу, переводите там свои действия на такие, которые развивают ваше сухожилие, а не мышечные волокна, там, например, и так далее, да. В общем, это довольно несложные все моменты. И вот, ну, в частности, для любителей там культуризма какого-то и прочего, я еще раз просто напомню, что когда вы медленно подтягиваетесь, например, на турнике, да, у вас развивается мышечная масса. Вот медленное такое, я бы даже сказал, ленивое подтягивание, это то, что увеличивает вашу массу, ну, в общем, ни к чему особо не пригодно. А ребята, которые такими рывками подтягиваются очень быстро и выполняют нормативы в 2-3 раза больше, чем те, кто вот так вот медленно подтягивается, да, у них сухожильная сила. Они такие сухие ребята, да, у них нет мышечных котлет вот этих вот, которые разбиваются легко, да, и так далее. И это вот ребята, во-первых, выносливые, во-вторых, мощные достаточно, сильные достаточно, да, но имеющие меньшую массу. Это вот просто в качестве примера того, каким образом можно перераспределить какие-то физические нагрузки и получить, ну, чуть-чуть другое тело, да, по возможности, если можно его как-то трансформировать, если это позволяет ваша природа. Вот. Что касается людей с маленькой массой, ну, это вполне тоже естественно. Есть люди, которые рождаются там просто небольшого роста, у которых тело устроено таким образом, что, ну, не очень развивается, собственно, какая-то мышечная масса. Но опять, какое бы вам тело ни досталось, вы легко можете... Нелегко, вернее, но последовательно можете развивать свои сухожилия, и это будет достаточно большая мощь, уже не требующая таких больших энергетических затрат, как мышцы, например, да, и не так выгорающая, да, как мышцы. Сухожилия у нас, как известно, держат нагрузку очень долго, в состоянии проявлять много сил, гораздо больше, чем мышцы там, и так далее, да, это естественно. Вот. Вот такая история, это что касается просто массы, например, мы поговорили немножечко о весе. Когда мы говорим о росте, нас не сам рост смущает, я думаю, вряд ли мы встретимся с великаном там 30-метровым, да, когда мы не можем дотянуться до чего-то, но зато легко дотягиваемся еще до чего-то там, например, да. Обычно мы сталкиваемся с людьми, которые там, ну на сколько, ну на одну голову, ну на две, ну на 3 головы там выше нас или ниже нас, да. Если мы там говорим, например, о том, что мы там среднего более-менее роста, да. Кто-то может быть выше нас на 3 головы, например, кто-то может быть ниже нас на 3 головы, но это вот максимум. И в этом смысле мы не сильно ущемлены нашей природой в той мере, в которой можно было бы себе представить. Но действительно, тут идея не в том, что мы не можем дотянуться там, до головы, например, или опустить свою руку или ногу там, до человека, который ниже нас, да?
а в том, что существует уже вот разница, связанная с конечностями. И вот длина конечностей, длина рук и ног, которыми мы в большей части все-таки пользуемся в боевых практиках, согласитесь, да, чем чем-то еще, как правило. И вот длина рук и ног действительно накладывает свой отпечаток, свой неповторимый узор на наши боевые практики. И новичкам, тем, кто только делает первые шаги в боевых искусствах, или не новичкам, тем, кто навсегда застрял на уровне новичка, значит, таким людям, как правило, кажется, что длина конечности тоже является решающей. Если у противника там чуть-чуть длиннее на 2-3 сантиметра там руки, ноги, то как бы это уже при прочих равных все, это уже непреодолимо. Так полагают эти люди. Ну, это означает, вот еще раз напомню, это означает, что в боевых практиках они не продвигаются и, в общем, на уровне новичка так и остаются. Вообще, боевое искусство, в сущности, это метод научиться, идеально научиться использовать свое тело, каким бы оно ни было. И, следовательно, если ваша боевая практика, ваша спарринговая практика, например, сильно зависит от длины конечностей вашего противника, это означает, что вы не научились еще идеально пользоваться своим телом в боевой практике. То есть по пути боевых искусств вы еще там делаете условно первые шаги. Вот о чем я говорил несколько раньше, когда говорил, что либо это путь новичка, это начало, это первые буквально шаги, либо это застрявшие на уровне новичка люди, навсегда застрявшие какие-то, да. Вот. Как правило, все-таки бойцы, которые действительно занимаются боевыми искусствами, боевыми практиками, они быстро достаточно справляются со своим телом, понимают, для чего их тело годится, для чего не очень годится, как лучше те или иные боевые моменты, боевые там практики, техники какие-то, да, приспособить к своему телу там, и так далее, и так далее. И это постепенно вырабатывает определенную стратегию такого бойца. Неминуемо. Это помимо того, что каждое боевое искусство имеет свою стратегию и целый ряд тактических решений, естественно, да, кроме этого, вот внутри этих достаточно широких рамок каждый боец еще формирует собственную стратегию и собственные тактические решения. Да. Может быть, выбирая из тех, которые, в общем, предлагает это боевое искусство. Ну, как правило, именно так получается. В итоге, даже если вам кажется, что вы что-то придумали, что-то создали, ну, как правило, вы все равно делаете то, что в рамках вашего боевого искусства реализуется. В противном случае вы делаете что-то, что мешает вам же, мешает тому боевому направлению, которое вы практикуете. Да? То есть понятно вполне, что если, например, вы практикуете, ну, я не знаю, какое-то боевое искусство, которое лучше работает на короткой дистанции, но при этом вы решили, что большая дистанция для вас лучше всего, понятно, что вы идете вразрез с собственным боевым искусством. Да? Либо надо менять боевое направление, либо менять свою вот эту вот стратегию, свое представление о стратегии боя. Окей, здесь тоже, по-моему, все логично, все понятно. Вот. И когда мы говорим о таких изменениях, когда мы говорим о каких-то тактических решениях, давайте сначала о тактике, наверное, поговорим, как о более коротких решениях каких-то, да. Вот. Например, вполне естественно, помните, я рассказывал совершенно недавно даже, вот у нас был стрим, связанный с джит-кундо, я там рассказывал об одном бойце, значит, который пользовался как раз тем, что длина его конечности, ну, его рост, длина конечности была больше, была, так сказать, длиннее, чем у окружающих в этом клубе. Да? И он этим активно пользовался. Помните, я рассказывал, что он поменял типичное такое положение джит-кундо. Он сделал его таким, что у него передняя рука была практически полностью вытянута. И это не позволяло, ну, не слишком хорошо подготовленному противнику преодолеть вот этот барьер, в то время как боец, о котором я говорил, продолжал его обрабатывать там второй рукой, и передней рукой, и второй рукой, и ногами, соответственно, и так далее. Да? То есть, в общем-то, для этого бойца вот такая простая достаточно тактика или даже стратегия в данном случае, это, наверное, целая стратегическая все-таки, стратегический такой подход был. Ему это подходило вполне. Это вот человек, который очень хорошо научился пользоваться длиной своих конечностей, да, который смирился со своим телом и прекрасно научился им пользоваться. Но, конечно,
преодоление такого барьера, да, становилось дискомфортным для этого бойца, и я об этом уже рассказывал. Существовали там варианты, ну, например, один из первых вариантов, который, так сказать, был просто на поверхности, и несмотря на то, что вот человеку, о котором я говорю, там было тогда за 30 или около 30, ну, в общем, скажем так, тридцатник ему был, я тогда был еще мальчишкой, там, не помню, там, 15, наверное, может 14, может 15, может 16 лет, не помню. Вот, и росточком я был пониже, как я уже говорил, и так далее. Но первое, что приходило в голову по поводу преодоления таких вещей, это, как ни странно, поднимающие удары ногами, которые прекрасно проходили сквозь вот это вот все. Да? Вот. Этого было достаточно для того, чтобы прорвать эту оборону и дальше работать на выгодной для себя дистанции, например. Вот. Это просто как простые, достаточно стратегические или там тактические решения какие-то. Да? То есть люди, не обладающие какой-то длиной конечности, все равно находят такие методы, которые позволяют им работать с теми, у кого конечности там длиннее, например. Да? Опять, если мы обратимся, например, к боевому направлению, которое мы с вами не раз уже рассматривали, чодзяо, например, да, протыкающие ноги, это боевое направление, конечно, позволяет работать на разных дистанциях и очень сильно нивелирует вот эту вот разницу в росте между бойцами. Да? Бойцы чудзяо работают очень хорошо и на короткой дистанции, и на длинной дистанции, и на средней дистанции. Все это позволяет это боевое направление делать при помощи ног, например. Да? Ну или там, если это чудзяо фанзи, то еще и рук, например. Ну и, кстати, да, уж если к этому возвращаться, вот опять, если мы берем фанзи чуань, да, общеизвестный в классике, это вообще работа только руками, там ноги первоначально не особо, в общем-то, использовались. Вот, это примерно чодзяо, перевернутое наоборот, да. Там работа руками на большом, достаточно, на большой дистанции работа, да, которая переходит в среднюю и короткую. На средней и на короткой дистанции, да, когда это необходимо. В общем, существуют методы, которые нивелируют вот эту вот разницу в длине конечностей. Такая длина конечностей, конечно, не может достигать, в смысле, такая разница не может достигать, там, не знаю, 20 или 30 сантиметров. Не, ну, может быть, в каких-то случаях может, но, как правило, это вопрос нескольких сантиметров. Да, действительно, и несколько сантиметров могут дать вам преимущество, понятно, если вы умеете этим преимуществом пользоваться. Но опять, когда мы говорим о таком преимуществе, согласитесь, даже просто простое разгибание кулака дает вам преимущество, посмотрите, во сколько, да, сантиметров в 10 как минимум, правда? Вот, то есть те, кто умеет работать, там, например, фалангами, значит, пальцев, кто умеет работать пальцами там, и так далее, они автоматически получают вот эти вот дополнения. Кроме того, существуют методы, когда вы выводите плечо и, значит, чуть ли не из плечевой сумки там достаете анатомическое плечо, да, вот из суставной сумки я имею в виду. Вот, и таким образом увеличиваете еще там вот, только на одном суставе там, до 2 сантиметров, да, выведение плеча еще вам дает там сантиметров 12, ну вот где-то так вот 1,5 сантиметров вы можете выиграть только на таких техниках, например, да, если вы их практикуете. И если вам интересна вот эта вот дистанция, да, работа на дистанции, на большой и так далее. То есть в этом смысле все равно существует масса методов, которые нивелируют вот эту вот разницу, значит, в длине конечностей. Конечно, при прочих равных, когда оба бойца умеют вот эти вот все вещи, опять у нас оказывается, что у кого-то длиннее конечности, у кого-то нет. Но, как я уже сказал, все равно находятся стратегические, тактические решения в области боевых искусств, в области боевых практик, которые это все нивелируют. Вот. Окей, теперь давайте поговорим об обратной стороне этой медали. Мы можем поговорить о коротких конечностях. Да? И опять я вернусь к тому, что я уже рассказывал на этом канале. Помните, я рассказывал о бойце, который вот был ниже меня на целую голову. При этом очень прыгучий такой, очень мощный был боец. Очень хорошо работал ногами, особенно в прыжках ногами. Ему ничего не стоило. Это вот в короткое время буквально он поднимался в воздух там, и работал ногами. Вот. И, ну и руками, естественно, тоже. То есть это не такой, не однорукий бандит. Он работал всеми конечностями прекрасно. Так вот, его конечности были короче, чем конечности других людей. И ногами он работал не потому, что нога там длиннее, чем рука. Ребята, это не совсем так. Если вы
просто нарисуете там элементарно, да, вот человека, и сделайте так, что вот он вытянул ручку, там нарисуете, да, вот длина руки, например, а теперь в ту же точку длина ноги. Да, и вы увидите, что на самом деле длина руки с выведенным плечом может оказаться дальше, чем длина ноги с невыведенным тазом, например. Да? То есть в данном случае здесь вот есть особенности такие. И это очень сильно связано с теми правилами, которые поддерживают, например, единоборство, если вы единоборством занимаетесь. А если боевыми искусствами, у вас, конечно, правил никаких нет, вы имеете право использовать все абсолютно без всяких правил, но опять стилистика каждого клуба, каждого боевого направления вам все равно демонстрирует, что для этого боевого направления является более преференциальным, более эффективным там, и так далее. И в этом смысле, там, например, для чудзяо атаки в ноги это самое оно, да, а атака там в голову ногой это уже, ну так, неплохое дополнение, но как бы не самое важное, особенно по результатам, да. Потому что, ну, мы хорошо все понимаем, что сломанная нога, в общем, это уже конец для бойца, да, и остается его только добить. А то, что там сотрясение какое-то, человек там упал, он еще не утратил свои боевые качества. Даже если он отключился там на пару секундочек, да. То есть, понимаете, да, даже по результатам это несколько другие разные вещи. Вот. И в этом смысле, конечно, вот эта вот разница в стилистике вашей, в том, чем вы конкретно занимаетесь, тоже диктует то, насколько удачно или неудачно, там, например, такое приобретение ваше, как ваше тело. Вот мы уже говорили с вами, что, например, для хоу-цуань, для многих направлений кулака обезьяны, да, характерен, ну, примерно такой подбор бойцов все-таки, бойцов, которые не обладают большим весом, не обладают длиной конечностей какой-то специальной и так далее. И, в общем, немножечко поменьше веса бойцу это вот самое оно для хоу-цуань, да, для такой достаточно динамичной работы, скоростной и том техническом арсенале, который предлагает хоу-цуань. Вот, это все делает более эффективным как раз бойцов с короткими конечностями, например, да, или с небольшим весом. Вот, ну, такая вот история. И, конечно, в этом смысле каждый из нас может найти свое боевое направление или выстроить под себя стратегию свою и тактику в том боевом направлении, которое он практикует. Да. И вот, возвращаясь к теме вот того бойца, вот, о котором я сейчас напомнил, с короткими конечностями такими, да, так вот он работал ногами не потому, что ноги длиннее, чем руки, да, просто он любил работать с ногами. Вот такая фишка у него была. При этом он очень хорошо работал руками в защите, это было просто замечательно. Это не вот эта вот пассивная защита или там то, что называют псевдозащитой какой-то. Это реально хорошая защита, которая разбивала там бьющие конечности противника там, и так далее. Он хорошо достаточно все выполнял. Ну вот ноги просто любил. Так вот это была его фишка, его личная такая вот стратегия, его личная тактика такая. В том числе такие тактические решения, когда он там из положения практически сидя такого вот на земле поднимался высоко достаточно в воздух и атаковал верхнюю часть, а потом подсечки выполнял. Вот для него это все было совершенно так вот органично для этого человека. И также он любил атаки локтями. Когда уже короткая совсем была дистанция, или когда надо было добивать уже лежащего противника, ну, например, после подсечки, да, локти были самое оно. Ну, вот такая вот история. Это я просто к тому, что в сущности, да, действительно, есть не очень правильное представление в мире около боевых направлений о том, что если у тебя длинные конечности, то вот этим и пользуйся, фиг ли лезть на короткую дистанцию, да, так говорят единоборцы. Но вот в боевых искусствах это не так. Сквозь вашу вот эту преграду к вам точно пройдут. И если вы не умеете работать на короткой дистанции с вашими длинными конечностями, то как бы пиши пропало, да. И наоборот. Если в спорте там говорят, если у тебя короткие конечности, ну старайся сблизиться, старайся работать на короткой дистанции. Так вот, нет. В боевых искусствах это тоже провал. Вы должны уметь работать в том числе и на большой дистанции, если у вас короткие конечности. И в этом смысле, да, действительно вы выстраиваете стратегию и тактику так, чтобы ваше тело вам служило. Не вы обслуживали свое тело, а ваше тело вам служило. Вася Васин пишет: «Минасан конничева, Станислав-сан». И вам тоже доброго дня. Ну, на самом деле, вот мы уже почти час обсуждаем
тему, заявленную в стриме, связанную с индивидуальными особенностями тела того или иного бойца и его, ну и стратегией и тактическими решениями, которые там формируются при помощи того или иного тела. И опять приходим к тому, вот я сейчас все это рассказывал, перечислял, там какие-то примеры приводил и так далее. И в любом случае мы все равно приходим к тому, что с одной стороны ваше тело, да, действительно, оно влияет на выбираемую вами стратегию, но выбираемая вами стратегия также точно зависит от вашего противника или противников. И в этом смысле у вас не будет какой-то фишечной особенной стратегии. Вам все равно придется работать в полный диапазон и на всех дистанциях. Да? Это тоже понятно. И вот только с точки зрения тактических решений ваше тело вам в большей части подсказывает, что нужно делать. Да? То есть вполне естественно, человек, там, например, с короткими конечностями, мы уже с вами рассмотрели вопрос веса, вот сейчас мы рассматриваем вопрос роста и длины конечностей. Понятно, что при прочих равных в одних и тех же обстоятельствах человек с длинными конечностями выработает одно решение там, в долечку секунды какую-то, когда надо что-то решить. Человек с короткими конечностями, наверное, выработает другое решение. Да? Как это, в общем, чаще всего мы и наблюдаем в практике боевых искусств. Это вполне естественно, и вот именно в тактике вы становитесь сильнее и сильнее, когда все больше и больше принимаете свое тело, когда вы больше и больше соглашаетесь с тем, что вот да, действительно, мое тело вот на это способно, на это не очень способно, что да, действительно, мое тело вот это любит, а это не очень любит, ну и так далее, и так далее. В частности, ну, мы хорошо знаем, что есть целый ряд таких бойцов, которые ну, не способны, ну, в силу уже психологических, скорее, причин, чем физических каких-то причин, не способны работать над укреплением сухожилий. Это люди, которые любят работать в высоких шагах, или, как говорят, в высоких стойках, в низких не способны работать, типа это для них очень энергозатратно. Там, ну, понятно, почему энергозатратно, опять потому что они на мышцах это пытаются делать, а не развивают сухожилия. Да? Потому что на сухожилиях у нас все это получится, и, в общем, проблемы нет никакой, хоть в низком, хоть в высоком шаге там, работать и так далее. Но есть люди, которые вот, ну, не способны на это, ну, чисто психологически у них есть барьер такой. И они работают все время в верхних каких-то высоких шагах. И вот здесь вот, да, действительно существует серьезный провал. С одной стороны, им приходится, ну, как-то стараться лучше работать в том узком диапазоне, который они для себя выбрали, с точки зрения вот такой психологии своей, ну, или, как они считают, все-таки конституционных особенностей тела. Вот. Но, с другой стороны, конечно, они не покрывают полный диапазон возможностей своего тела, и, соответственно, не всегда правильно, адекватно реагируют на развивающуюся ситуацию. Это очень важный момент, братцы. Я еще раз просто напомню, что вот эти вот смешные достаточно вещи, которые мы в YouTube находим, когда нам пишут, что удар, который вам позволит свалить любого, там, защита, которая защитит вас от всего, там, ну, вот такие вот смешные вещи, да, которые, в общем, публикуют ради хайпа люди, не очень разбирающиеся в боевых практиках. Как правило, это постспортсмены какие-то, ну, для которых, в общем, свойственны такие категоричные достаточно суждения какие-то. Вот. Вот когда вы это видите, это, конечно, обман, это все, так сказать, мошенничество такое своеобразное. Вот. И если бы такие решения были бы и стратегические, и тактические решения с ними связаны, с такими вот простейшими техническими элементами. Вот. Но, к сожалению, наша жизнь, или к счастью, наша жизнь показывает, что все не так работает, что не существует формулы богатства, не существует формулы абсолютного здоровья, не существует формулы абсолютных побед в боевых искусствах, и каждый из нас вырабатывает такую абсолютную формулу исключительно для себя. Вот это вот очень важно. Да? Именно поэтому сейчас, вот, может быть, имеет смысл нам перейти уже не столько к физическим особенностям, к особенностям тела, значит, бойца, сколько к психологическим особенностям. Да? Потому что в конечном итоге, ну вот когда мы говорим о том, что тело служит нам, а не мы телу, да, но тело обслуживается нашей нервной системой. И вот то, как наша нервная система работает, то, от чего она зависит, наша психология, вот это вот все влияет, собственно, в конечном итоге на нашу боевую практику.
Почему, когда вот мы читаем, например, Миямото Мусаси, книгу «Пяти колец», он постоянно обращается именно к психологии, да? К состоянию в бою, вне боя там, и так далее, да, к вашему психологическому состоянию, к тому, какие ориентиры там, в этом диапазоне для вас наиболее являются качественными, наиболее важными, да, как для бойцов, и от каких надо было бы, так сказать, как-то отстраняться. Да? Окей. Так вот, когда мы говорим о психике бойца, чаще всего мы наблюдаем такое стремление к уравновешенности. Согласитесь. Сейчас, одну секунду, Вася Васин пишет. Скажем так, если существует такой удар, который мог бы положить любого и защищающий от всего, то не было бы такого разнообразия боевых искусств. Ну да, совершенно верно. Хотя мы видим на примере ряда около боевых практик, там, спортивных практик, каких-то единоборств, например, да, мы видим, как стараются свести весь диапазон возможностей в еще более узкие рамки. Спортивные рамки без того узкие, запрещающие почти все, а тут еще пытаются все свести к 2 притопам, 3 прихлопам. Да? Вот, делая таких бойцов, вот, которые этим увлекаются, таким сужением, делая их, ну, знаете, такими инвалидами, там, условно говоря. Представьте себе, например, бегун, который пользуется чем? У него хорошо должна работать диафрагма, легкие должны работать, руки должны работать, корпус должен работать, и ноги, конечно, должны работать, разные группы мышц и сухожилий. Да? А теперь представьте себе, что значит, кто-то решил, что все зависит в беге, например, только от ног. И вот не учат своего спортсмена уже дышать, не учат работать руками, а руки там очень важны в беге, неважно, стайер вы или спринтер. Вот. Работа корпуса очень важна, положение корпуса, да, во время бега. Вот. Существуют разные стратегические, тоже тактические решения, там, например, рваный темп, там, например, существует такой, ну и так далее, и так далее. Вы представьте себе, что кто-то решил, что все не нужно, а только надо работать с ногами. Ну и все, вот этот вот спортсмен придет последним на Олимпиаде. Вполне естественно, да. То же самое и здесь у нас происходит, когда вот искусственно заужают набор элементов, еще технических, да, считая, что от этого выиграет качество этих элементов. Ну, качество элементов выиграет, а качество общей работы не выиграет уже, естественно, а проиграет, да. Это так же, как с автомобилем, например. Когда мы ухаживаем или уделяем внимание, например, вот вы производитель автомобилей, вы уделяете внимание всем узлам и механизмам этого автомобиля. А теперь представьте себе, что вы развиваете только, я не знаю, что там, кривошипно-шатунный механизм, или даже только поршни какие-то там, вот вы над ними работаете, а все остальное, там, прошлый век у вас в вашем автомобиле, наверное, вы разоритесь очень быстро, да, согласитесь. То есть качество поршней будет лучше, автомобиль в целом и его ходовые качества будут хуже. Да, это тоже естественно. Вот такая история. Поэтому вот это вот искусственное зауживание какое-то вот таких вот вещей, мне кажется, это все-таки психологические особенности отдельных граждан. Но об этом не будем сейчас говорить. Вот, мы сейчас говорим все-таки об общем поле. И в том числе о психологии вот бойца, как она уже влияет на его тактику, стратегию, на поведение в бою и так далее. Ну, здесь, ребята, вот я приведу сначала самые элементарные примеры, которые вы наверняка наблюдали в собственной практике, там, в спарринговой практике там, и так далее. Да? Вот. В принципе, вот я не открою Америку, если поделю всех бойцов на уже известные психотипы такие. Эти психотипы, они устарели уже, это там тоже позапрошлый век все. Вот. Но в нашей боевой практике, мне кажется, это вполне работает. Да? Это у нас сангвиники, холерики, меланхолики и, господи, забыл, 4-й тип уже, там, неважно. Вот. Люди холерического плана довольно неплохо, в принципе, продвигаются в боевых искусствах. Но они больше на эмоциях, потому что вот это вот этот темперамент такой холерический, он более эмоциональный. И это люди, которые не очень хорошо продумывают какие-то вещи. Но то, что у них хорошо идет, они очень хорошо моторно запоминают, да, такая телесная память там возникает, и это из них не выковырить. Да. И в этом смысле, вот как видите, у них есть свои плюсы, свои минусы в развитии, в движении по пути боевых искусств.
Что касается, например, сангвиника, он лучше продумывает, конечно, какие-то вещи, вот, и обязательно пропускает это все через мышление, через осознание там, и так далее. Когда мы говорим, там, например, о меланхолике, это тот же эмоциональный тип, такой подавленный тип, да, вот, и здесь вот, еще флегматик у нас есть, вот еще один тип, о котором я забыл сказать, вот. Вот меланхолик, он подавленный тип, он маломотивируемый. Если холерик это самомотивирующийся тип, да, то вот меланхолик, ему нужна постоянная мотивация внешняя, да, вот, как в анекдоте, да, ешь птица гордая, не пнешь, не полетит, да. Вот здесь вот такая же история, и в боевой практике вот меланхоликов бесполезно пытаться научиться самомотивироваться. Их скорее лучше учить ориентироваться в ситуации. Вот, потому что когда такие люди оказываются в спарринге, у них выбор один: либо остановить спарринг и проиграть, собственно, да, либо сражаться. И это уже является мотивацией самой. Да? Если для холерика мотивация – это в принципе движуха, в принципе работа такая, вот, и ему, в общем, даже не важно, будет это спарринг или там бой с тенью, например, да? Вот, то для меланхолика это большая разница, и меланхолик, конечно, это решает несколько по-другому явно, и вот самомотивации у таких людей там все-таки не очень много, а мотивация со стороны наиболее важная, когда очень мотивирующий противник или противники таких людей, тогда только вот эти вот меланхолики просыпаются. Поэтому вот такой тип в чистом виде, хотя в чистом виде ни один из этих темпераментов, наверное, не существует в жизни, они все смешанные, но чем ближе к меланхолическому типу личность бойца, тем, мне кажется, меньше у него шансов двигаться по пути боевых искусств. И такие люди часто очень уходят как раз вот такие небоевые практики, в цигун там дальше уже, да, в какие-то такие пассивные достаточно вещи, вот, ну, вот такого рода. И с этой точки зрения надо менять темперамент, ребят, это сложно, это меняет психологию вашу, но это, наверное, вот единственный способ в данном случае взаимодействовать с миром боевых искусств. Да? Вот. Когда мы говорим о флегматиках, тут немного другая история. Они не так эмоционально подвязаны, как меланхолики и холерики, например. Да? Флегматик достаточно хорошо, как правило, оценивает ситуацию, очень скептически, даже с юморком черным может оценить, да, ситуацию. Вот. Выбрать правильные решения, никуда не торопиться. Вот, при этом работать четко, правильно и так далее. Но это человек, вот еще раз, который, наверное, больше всего проводит все через сознание свое. Он все это осознает, прежде чем начнет действовать. И для такого человека тренировки – это вообще самое главное. Как говорят, вот лучший каламбур должен быть заранее хорошо подготовлен. Да? Лучшая импровизация должна быть заранее подготовлена. Вот. Так вот, для, наверное, флегматиков. Все, что нужно им для боя, все, что нужно для победы, все это готовится заранее на тренировках. Вот это вот люди достаточно такие продуманные, в общем, как правило. Вот. Это вот то, как какие-то типы темперамента влияют на подход к освоению боевых искусств. А когда мы говорим уже о самой практике, хотя мы немножечко вот этого аспекта уже коснулись, когда мы касаемся спарринговой какой-то деятельности, то здесь, наверное, немножко другая градация нужна. Существует еще такое разделение по типу телесному, но, как ни странно, это деление соотносится еще с психологией бойца, да? Значит, это циклоиды, шизоиды, сейчас уже не припомню, там вот дальше, там тоже несколько буквально типов, вот, но просто вот о циклоидах и шизоидах хотел бы отдельно просто отметить, отдельно сказать. Значит, почему? Потому что они чаще всего встречаются в мире боевых искусств, вот шизоиды и циклоиды. Еще раз, шизоиды, ребят, это не шизофреники, вот не надо путать в данном случае, несмотря на то, что созвучно как-то. Значит,
Шизоид, как правило, субтильный тип, нередко высокого роста, человек, застревающий на идее, поэтому для такого человека очень важно уметь переключать идею на идею, двигательную программу на двигательную программу там, и так далее. Да? Важно этому научиться, важно научить себя мотивироваться к такому переключению. Да? Что интересно, циклоид. Казалось бы, телесный тип несколько другого плана, это, как правило, сбитые люди, такие атлетически развитые, как правило, чаще всего невысокого роста, и они тоже зациклены на какой-то одной идее, на каком-то одном решении и так далее. И им тоже, вот почему я их поставил рядом, циклоида, шизоида, несмотря на то, что это разные типы телесные, но психология их кое-где пересекается. Да? И тому и другому приходится искусственно себя сбивать с привычных, удобных рельсов. Надо немножечко менять программы двигательные, надо немножечко менять психологию боя, надо менять немножечко стратегию и тактику для того, чтобы не оказаться аутсайдером. Вот для всех этих бойцов это очень важный момент. Значит, разница только, наверное, заключается в том, что циклоид к таким переменам более способен, но он будет постоянно возвращаться, вот что он назван циклоид, да, что он все время возвращается к тому, с чего начинал. Вот все время будет вот этот вот круг. Надо просто увеличивать диаметр, наверное, этого круга. Вот. А шизоид — это человек, как правило, преданный, вот как я уже сказал, одной идее, одной мысли, очень самомотивируемый человек. Если такой человек занимается боевыми искусствами, как правило, это навсегда или очень надолго, но чаще всего на всю жизнь. У шизоида такая история. И при правильном подходе это хорошие очень бойцы. Реально очень хорошие бойцы. Вот. В отличие, например, от циклоидов, которые будут как козел на веревке, да, все время стремиться возвращаться к тому, с чего начинали, возвращаться, все время вспоминать те шаги, которые уже когда-то были сделаны, там, и так далее. Вот есть такая история, и в бою точно то же самое происходит. Вот если шизоид, например, в бою, он выбирает себе цель, выбирает стратегию, выбирает тактику, даже если неправильно что-то выбрано из этого, все равно шизоид будет этому следовать и будет упорно добиваться результата вот в тех выбранных, в диапазоне вот выбранных решений. Да? Вот. Он такой, как вол, такой. Вот он впрягся и все равно будет пахать это поле, пока не выпашет. Да? Вот. То циклоид немного по-другому действует. Значит, тут психология такая, что вот это вот не получилось, а надо вот это вот, например, вспомнить, да, то, что было когда-то. Вот понимаете, вот такая вот история. И вот эта вот история будет, она будет повторяться, и в бою то же самое. Значит, когда циклоид работает, когда он не очень хорошо сам с собой, не очень хорошо знает свою психологию, собственно, не так хорошо себя самого знает, вот, у него будет все время так вот получаться. Получилось хорошо, надо еще это делать, потом еще делать, еще делать. Вроде бы неплохо. И, кстати, вот циклоиды, да, действительно, они добиваются нередко успеха, потому что они просто делают одно и то же очень хорошо. Вот. Но если что-то не пошло, все, это конец. Это значит, циклоид, он, конечно, переключается сразу, он, конечно, делает что-то еще, но он это делает механически достаточно. Да? Меняет тактику тоже на механическом уровне, не на уровне живом таком достаточно. И вот для циклоида как раз очень важным моментом является умение менять двигательные программы, менять собственную психологию в бою, менять одно на другое, не застревать на одном и том же. Ну, в данном случае, конечно, застревающим типом является как раз шизоид, а циклоид является возвращающимся типом. Вот для циклоида очень важно не возвращаться все время к одному и тому же. Да? Даже если это было очень хорошо, знаете, у циклоида такой вот перебор программ существует, когда, значит, что-то сбоит, он начинает там перебирать, значит, вот это не пошло, вот это не пошло, вот это, вот это пошло, значит, я это буду повторять все время, да? Понимаете? В общем, циклоида в этом смысле просчитать достаточно, ну, не то чтобы прям просто, но, тем не менее, его хорошо видно в бою, и понятно, что от него можно ожидать, а следовательно, каким образом психологически его можно задавить, да? Вот. Почему? Потому что надо создать прецедент для того, чтобы у циклоида не получилось что-то один-два раза. Дальше он застревает в переборе вариантов.
Дальше вы его делаете уже, да, пока он этот перебор осуществляет. У шизоида другая история. У него, если не получится, он все равно будет делать. Плохо ли, хорошо ли, но он все равно будет делать. Вот, поэтому шизоид, как я сказал, это уже такой застревающий тип на одной идее. Поэтому если вы формируете такую идею или прослеживаете идею шизоида, вашего партнера по спаррингу, вашего оппонента, вот, то вы способны дальше очень хорошо действовать, потому что идея-то будет все равно одна. И шизоид будет реализовывать одну идею, в то время как вы можете в это время реализовывать массу разных идей, легко переключаться со стратегии на стратегию и так далее. Да? То есть вот этот вот момент очень важный. Вот эти вот два застревающих типа, они так или иначе свойственны все-таки многому количеству бойцов. Вот все-таки, как я уже сказал, шизоиды и циклоиды — это наибольшее, наверное, наполнение бойцов, ну, тех, кто занимается реально боевыми, искусственными боевыми практиками, а не псевдобоевыми, там какими-то околобоевыми и так далее. Вот, поэтому вот если вам свойственно что-то из этих психотипов, которые сейчас были перечислены, ну вот произведите соответствующие какие-то корректировки, да, в своем подходе к боевым искусствам, в своем подходе там, к спарринговой боевой практике и так далее. Вот. Ну вот смотрите, вот мы с вами более или менее так кратенько пробежались по каким-то параметрам. Ну, в частности, мы с вами взяли параметр, связанный с весом и ростом, и длиной конечности. Да? Ну вот фактически два параметра всего лишь мы рассмотрели с точки зрения тела. С точки зрения, значит, психологических каких-то типов, вот мы рассмотрели с вами разные психотипы, немножечко поговорили о том, что хорошо, что плохо в этом смысле, да, тоже совершенно понятно. И вот именно с этих вещей надо начинать, ребят. Значит, еще раз, самое ошибочное мнение, которое, тем не менее, является самым попсовым, самым распространенным, да, это, ребят, значит, если у вас длинные руки, работаете на длинной дистанции, если короткие, работаете на короткой, а в принципе вам ничего не светит. Вот это, ребят, самый плохой подход, который надо сразу гасить в себе. Это означает, что ваш провал бродит буквально у вас по пятам, да? Почему, вот мы говорили несколько раньше. Вот. То же самое касается и массы. Если кто-то считает, что масса, неважно, жировая или мышечная масса, решающей является в бою, значит, тоже ваш фейл ходит уже вот за вами. Эпик фейл вот прям произойдет, если еще не происходил неоднократно, да, в вашей жизни. Вот. Как это корректировать, что и что здесь, что чем является, да, мы говорили несколько раньше с вами. Так что вот о таких вещах мы с вами поговорили. Значит, если интересно расширить что-то из уже сказанного, сообщайте. Если что-то нужно рассмотреть с точки зрения телесности или с точки зрения психологии человека, тоже пишите, пожалуйста. Вот. А пока я думаю, что в принципе мы подняли достаточно такой большой пласт в этой области. Всем большое спасибо. Да, братцы, вот что, совершенно забыл. Короткое объявление такое. Значит, смотрите, уроки, видео, которые выходят на нашем канале, там все такое, да, там внизу в описании вот ссылочки идут на то, где выкладываются эти уроки, где выкладываются там еще что-то и так далее. Вот, значит, смотрите, вот у нас есть один Patreon, где можно поштучно покупать уроки, прям поштучно. Есть другой Patreon, где можно покупать что-то по подпискам. Вот смотрите, подписочный Patreon, где вот по подпискам все, вот вы покупайте там подписку на месяц, например, да, и читаете все, что читаете, смотрите, скачиваете все, что там есть в течение месяца, там, например, вы можете это скачивать. Вот, значит, оттуда удалены уроки. Почему? Я уже понял, что поштучно легче людям покупать. Поэтому вот на поштучном Патреоне вы можете купить любые уроки. Что-то я еще не довыкладывал из того, что выкладывалось там на подписочном. Ну, будет выкладываться. Вот. А на Патреоне, где вот у нас можно оформить подписку, там месячную, например, да, скоро я откорректирую там вот эти вот тарифы, эти цены, и там будут только видео такого вот, специальный контент, где мы рассматриваем какие-то боевые направления, боевые искусства, какие-то отдельные моменты, там какие-то публикации, отдельные книги там будут публиковаться и так далее. Да? То есть то, что, в общем, на подписку вполне тянет, и там будут невысокие цены, естественно, на такие подписки. Да? Что касается Boosty, я уже говорил, вот последний месяц, вот этот октябрь, сейчас, когда октябрь закончится, там вот, дней через 20,
Вот, я Boosty вообще все удалю. Значит, почему? Потому что, ну, он все-таки работает через пень-колоду, все-таки российское изделие, ну, как бы оно, это уже о многом говорит, да. Они пытались что-то поправлять, я там переписывался с саппортом, но в итоге они так не справились все-таки с основными своими задачами. И Boosty крайне неудобный все-таки. Для многих вещей крайне неудобный ресурс, поэтому все-таки давайте пользоваться Patreon больше, да, ну и может быть еще какие-то ресурсы еще дополнительные будут. Вот, это такое короткое еще объявление. Значит, смотрите, теперь по поводу тех вопросов, которые у нас в принципе возникали. Ребята, у нас очень много вопросов накопилось, и мы будем рассматривать их в следующих стримах обязательно. Значит, мы будем говорить, что... Сейчас, секундочку, я тут вот найду. Да, слушайте, бог с ними, с вопросами уже даже. Хотя вот здесь вот очень хороший был вопрос, очень хорошая тема. Косвенная польза практики боевых искусств в быту. Вот мне кажется, это очень интересно. Это может быть перспективным, достаточно таким перспективной темой для обсуждения. Здесь много есть что сказать. Вот. Но я совершенно забыл сделать еще такое объявление. Смотрите, братцы, я заметил, что на нашем канале, на этом и на другом, высокий интерес к понятию медитация, да, существует. И возникла мысль такая, она не совсем по профилю, конечно, я хотел, чтобы оба эти канала были боевыми, но возникла мысль сделать ряд уроков, ряд видео, связанных с темой медитации. Причем, вот сейчас вот коротенький экскурс в эту историю. То, что сегодня называют медитацией, это, знаете, как с цигуном. Вот сейчас цигуном стали называть отдельный маленький раздел Нейгу. То же самое у нас сейчас медитацией называют вообще, по сути, релаксацию. Так вот, ребят, медитация и релаксация вообще разные вещи. И релаксация является первой ступенькой на пути к медитации. И вот я бы мог предложить такой ряд уроков, который учит сначала релаксации, потом через релаксацию мы подходим к аутогенной тренировке, а это другой раздел, но без релаксации он не осваивается. И третий этап уже медитация. Без релаксации медитация тоже не осваивается, и лучше всего пройти через аутогенную тренировку к медитации для того, чтобы четко понимать задачи того и другого. Это разные задачи, и не путать эти вещи, да? И заниматься, если вы занимаетесь медитацией, заниматься медитацией, а не аутогенкой. Потому что, еще раз, у нас в сети немало есть людей, которые релаксацию выдают за медитацию. Ну, типа, вы расслабились, освободились от всех мыслей, это и есть медитация. Не, ребят, это релаксация называется. Низшего плана, низший уровень просто, да. Вот. Но и то этому надо учиться, конечно. Вот. Что касается аутогенной тренировки, это, ну, если кратко сказать, это работа над своим сознанием такая, которая потом позволяет вам выполнять какие-то действия более эффективно, потому что вы это проработали в своей нервной системе, да? Вот такая история. Это аутогенная тренировка. А медитация это уже совсем другая история. Это когда вы работаете над определенной задачей. Это может быть узкая задача, может быть очень широкая, может быть многосоставная какая-то задача. Но когда вы работаете над одной конкретной задачей, и в таком ключе, в котором аутогенная тренировка вам уже не помогает. Понимаете, да? То есть аутогенка, например, она когда помогает? Ну, вы хотите освоить сальто, например, да? Хорошо бы это начать не только с того, что вы там будете подвязывать себя или в воде пытаться сальто выполнять, там, задний, например, да, сальто-мортали вот этот, но и проработаете это аутогенно. Вот если вы сначала проработаете аутогенно это все, да, то вам будет легче уже ваше тело приспособить к этим делам, да, вот чем занимается аутогенная тренировка. Также точно разные сложные техники, проработка разных фейлов в спаррингах, которые вот прошли, например, да. Вы садитесь, там сначала релаксация, потом у вас аутогенная тренировка, вы это прогоняете через аутогенку, находите правильное решение, потом его реализуете. Вот что такое аутогенная тренировка, да. Это вот на таком уровне. Но есть вещи, которые не способны преодолеть аутогенную тренировку. Просто не способны, потому что у вас нет для этого инструмента. Когда мы говорим аутогенка, мы говорим о каких инструментах? О вашем сознании и о теле, которое реализует задачи, поставленные вашим сознанием. Да?
Вот. А когда вам не хватает инструментов, например, решение лежит не в области вашего тела, решение лежит вне области вашего сознания, полностью не подчиняется вашему сознанию и так далее, да, это уже задача медитации. Это совсем другой план восприятия мира. Да? Вот. То есть, понимаете, релаксация, аутогенка, медитация. Вот такие шаги. Вот. И вот я подумал о том, что, может быть, имеет смысл сделать такой вот курс. Вот. Те, кто посмотрит это видео и досмотрит до конца, пожалуйста, напишите, вы заинтересовались бы этим курсом или нет, стоит это делать или не стоит, там, и так далее. Вот. Спасибо большое за участие в этом стриме. Всем желаю хороших тренировок. Не забываем подписываться, делиться, ставить лайки, писать комментарии, жать колокольчик, чтобы ничего не пропустить. Переходить по ссылкам внизу, там масса ссылок на ресурсы, содержащие информацию о боевых искусствах. И не забываем переходить на плейлисты нашего канала, где легче сориентироваться в тех темах в области боевых искусств, которые вас интересуют. Еще раз хороших вам тренировок. Надеюсь, скоро вас снова увидим.